Остановив автобус, танк и БМП отходят, выполнив свою боевую задачу. Отход обязательно под дымовую завесу, чтобы не дать боевикам прицельно ударить по отходящей технике. Сам по себе автобус не может обеспечить должный уровень безопасности солдат, и есть необходимость сделать насыпь рядом с автобусом. Для этого в дело должен вступить бульдозер. Но сначала надо засыпать образовавшуюся жижу. Сейчас экипажи БМП возят в бизнес-центр боеприпасы и мешки для закрепившихся подразделений пехоты. Внутри бизнес-центра сильно повреждены перекрытия, и солдаты должны каждый метр отвоеванной территории укреплять мешками с землей для безопасного продвижения вперед. Операция по зачистке торговых центров длится уже несколько часов, но нельзя терять бдительности. Любая ошибка офицеров приведет к гибели солдат. БМП должна вплотную подъехать к строению, чтобы боевики не могли достать солдат. Справа снайпера могут обстрелять их при разгрузке боевой машины. Наводчик БМП в это время внимательно следит за зданиями справа. Подошла очередь второго автобуса быть установленным для сооружения безопасных коридоров между бизнес-центрами для наступающей пехоты. Танк выдвигается прикрывать работы по возведению насыпи для наведения пути сообщения пехоты между зданиями. БМП при разгрузке привлекла внимание боевиков. Пехотинцы их заметили, и танк сходу бьет по сообщенным координатам, чтобы не дать ему идти в укрытие. Это результат работы танка. Виктору Кузнецову снимать сейчас не удастся на этой точке. Бульдозер движется в сторону автобуса. Это обычный бульдозер, забронированный кабиной, листами стали и мешками с землей. Здесь надо быть осторожным. Осторожно здесь. Сюда уже 2 мины упало. У них где-то корректировщик сидит и наводит сюда миномет. Пусть танк постоянно обрабатывает торговый центр. Надо мешать ему наводить сюда минометчиков. Пусть танкисты ищут его. Снова оживились снайпера террористов. Это щелчки пуль от позиций боевиков. Они стреляют из частного сектора, либо со 2-го и 3-го этажа торгового центра, из глубины здания.
Также работают снайпера из школы. Как только бульдозер подойдет к молу, отводи танк. Пусть начинает работать бульдозер. Когда бульдозер миновал простреливаемый участок, танк и отходит. Ствол направлен в сторону врага, чтобы боевики не соблазнились на удар в корму отходящей боевой машины. Теперь бульдозер возводит насыпь для безопасного движения пехотинцев и техники перед позициями боевиков. Бронирование листами железа и мешками с песком проводилось прямо в полевых условиях. Солдат, находящийся внутри, видит все в узкую щель, и важна хорошая слаженность в работе офицера и солдата для управления этой тяжелой машиной на поле боя. Сейчас автобус прикрывает бульдозер от выстрела РПГ, но из стрелкового оружия боевики пытаются поразить кабину бульдозериста. Надо поднять насыпь на уровень автобуса, чтобы солдаты могли спокойно передвигаться и их не достали снайпера и пулеметчики. Со стороны школы усилился огонь боевиков по солдатам внутри бизнес-центра. Офицеры направляются на рекогносцировку места будущей работы танкистов. Эта очередная мина боевиков взорвалась слева от нас. Боевики сегодня активно обстреливают наступающие силы сирийско-арабской армии минометами из глубины Джобара. Слева от нас находятся корпуса школы, вот уже как год удерживаемые боевиками фронта Анголы. Есть информация, что все эти здания связаны с сетью тоннелей с Джобара, и это помогает боевикам подтягивать новые ресурсы для восполнения потерь. Стена справа вся в пулевых пробоинах. Результат постоянного обстрела боевиков. Эти 30 метров сейчас могут стать последними, если побежать в то здание, так как боевики пристрелялись и готовы открыть огонь в любую секунду. Сейчас надо будет выбрать наблюдательную позицию, и в бой пойдет танк. Андрей Филатов, Виктор Кузнецов, Анна Ньюс, Дамаск, Сирия.